Мы представляем вашему вниманию нашу новогоднюю программу «Волшебство в Петербурге». Поэтесса Оксана Соболь. Мария Корнева, Любослава. Дмитрий Боболев. Нам сегодня повезло с погодой, создается такая действительно зимняя атмосфера, снежок, и мы хотим вас как согреть в эти зимние дни волшебством, любовью в нашем любимом городе Санкт-Петербурге. Да, еще так интересно получилось, что аббревиатура наших имен Дима, Оксана, Маша составляет вместе слово. Составляет вместе слово «дом». Вот, поэтому я хочу вам пожелать, чтобы в ваших домах в эти праздники было тепло, уютно, витали приятные ароматы и царили любовь, гармония и радость. Спасибо. Ну, наверное, начнем тогда. Ну, начнем мы с самых наших новогодних стихотворений. Рождество, новогодняя сказка, волшебство в нашем городе веет. Дед Мороз, внучка, голубоглазка, все подвластно, снегурочки, феи, романтизм из любимых историй, свет сердец Петербургу, откуда? Город знаем, ты маг априори, чудеса в тебя верят, ты чудо. Предновогодняя. У меня день рождения за месяц до Нового года. Я, можно сказать, начинаю праздновать вот заранее. То есть у меня сейчас вот идет праздничный период. И когда-то написалось такое полушуточное предновогоднее. Чудеса, подарки, мандарины и, возможно, даже первый снег. Осенью зима свои картины жизни прорисует человек. Город наряжает сновидения. Их монтажники снуют повсюду. Новый год ночное, с дня рождения. И на месяц буду ближе. К декабрю замерзали каналы, утки жались на льду и кричали. Дед с гармошкой на сером газоне по-особому жалко играл. Если небо порой прояснялось, было видно следы самолетов из-за близости аэропорта, и тогда становилось легко. Мы топтали гранит и паркеты, где дощечки из разных столетий рисовали красивых натурщиц, представляя их в виде штрихов, укрывало колодцы дворов небо теплого цвета. Ну и в продолжение нашей волшебной линии, у меня есть любимое место в городе – Пять углов. Я думаю, вы знаете, это неформальная достопримечательность. Однажды я была вот в этой самой башенке, даже в гостях, в свой день рождения, кстати, пригласили. Вот. Ну и у меня есть стихотворение, продолжающее эту волшебную тематику «Волшебник пятиугольный». Волшебник из мансарды на углах, пяти, пятиугольной шляпе, тайна. Есть в образе его, в его словах. Он в музыке живет необычайно. Маг скушает чудесный бутерброд, в окно посмотрит и взлетает выше. Над городом он с нами пропоет, так чисто, словно ангелы на крыше. И в иллюзорном дымчатом плаще любовь подарит нам на день рождения. А есть ли он, а был ли он вообще? Он – петербургские стихотворения. Все забудется, свежие розы упадут на иную траву, за боями начнутся покосы, покраснеют кипреи во рву. Будет мелкое золото сеять над волнами чужая луна. Будет вздрагивать тонкая шея, довоенных мехов лишена. Хлынет ночь в запотевшие стекла, станет сено сочиться в подвал. На последней тесемке из шелка узелок обозначит едва багровевшие ветки рябины над скрипучим вечерним крыльцом и ладонь на озябшую спину. И обжегшая палец кольцо, ничего не останется после отдаленного стука копыт, лишь блестят оловянные звезды, да осколок, что будет забыт. Затихает тепло в душе комариной ноткой, утонувшее солнце оранжево, как блесна. На песке остается след, отплывает лодка,
осыпается залива, тонет в тугих волнах. Петроград накрывает сном, как пустой коробкой. Терпит ружей треск петропавловская тюрьма. Затянулись туманы пряжкой на шее блока. Утекает август к Богу в пустой карман. На корме писатель дует тепло в ладони. Греет тепло в ладонях все, что осталось нам. И потеет стекло пенсне, и залив бездонен. И в оправе мутнеет удвоенная луна. Дима прочитал сейчас свои новые стихотворения. Я продолжу эту линию и тоже прочитаю свои новые стихотворения, которые именно связаны первое с Васильевским островом, потому что я его буквально написала по случаю, который произошел здесь, вот на линии, на 67-й линии у метро. Такая правдивая история. Действительно, встретился такой чудесный человек, и все, что в этом стихотворении, правда. Не святой, и уж точно не ангел, он сиял здесь, на линиях, в сквере. Был в каком ли он чине и ранге 21 века, но вере в чудеса, Рождество почему-то помогало, как будто. Чувство взвешивал нетто и брутто, что в подарок отсыпать кому-то. Купидоны обычно другие. Позитивный бездомный Петруха видел нас, ну а мы, ух, какие! Стихотворного лучшего слуха. Вам закаты встречать и на крыше? Заглянул нам в глаза. Что ж, пора говорить вам, а вам точно слышать. Комплиментов. Пусть 10 с утра. Вот такой. Вот. А второе стихотворение буквально вот написано совсем-совсем недавно, самое, наверное, новое, называется «Уличная выставка». Однажды, прогуливаясь рядом с метро Петроградская, я решила поговорить по телефону, и, значит, снег, красиво, и я случайно зашла на выставку. «Уличная выставка», картина прямо на снегу. Ну, вдохновила. Вот сейчас прочитаю стихотворение. Когда дорога от метро заводит в никуда, я загляну в души метро, сияй, душа, звезда, и путеводно выводи на новые пути, и сердцу помогай в груди, как часики идти. Креатида, ангел твой, чудесен, не могу, ему ты будешь самой той картиной на снегу. Однажды встреченный тобой в том самом никуда, на выставке, пусть небольшой, ты вечности, когда среди масок девушка с крестом, закрытые глаза, театр, подпись, что потом, когда мы выйдем за границы рам, за предел, я осознать смогу, мы все порой море дел, картины на снегу. Вот, а теперь я хочу еще раз представить нашу третью участницу, Мария Корнева, и я ее представлю стихотворением, которое посвящено ей вот своим. Мария, в индийском небе яркий изумруд, глаза стихотворения сияют, и чудо мира, чувства сердцем ждут, сама как чудо. Все прекрасно знают, как жемчуг белый в черных заблестит жемчужинах. Тогда на белом свете все примет лучше. Первозданный вид ей в небе взрослым, как будто дети. Она как муза в платьях из цветов. Сама природа выбрала расцветки. И птицы, подтверждение песни слов, поет в саду, цветущей самой ветке. Мадонна имя, есть еще одно. Я Львослава, скажется душевно. Она поэзия. Без всяких «но». И я считаю, что она волшебная. Да, благодарю мою помощь. Я же слышала этот стих, но с большим удовольствием. Да, теперь вот остальные там услышали. Я начну свою программу со стихотворения «Путешествие к дому». Как раз у нас выпал снежок. А вокруг серебро, снег хрустящий, как будто печенье, испеченное к празднику, чтобы с родными делить. Ты садишься в метро, ощущая речное течение. Ты кораблик бумажный, что в путь собирается плыть. И за ниточку к сердцу родному надежно привязан. И дрожат паруса, торжествуя на теплом ветру. Путешествие к дому, сравнимее с блеском алмаза, чем лесная роса, что весной выпадает к утру. И еще одно стихотворение, так и называется «Снег». Когда моря небес щедры в белесой мане, мне кажется, что время замедляет бег. Прикосновение к бесконечной тайне, мерцающий, искристый, чистый снег. Снежинок изобильные посевы, как просто для прекрасных белых птиц, стекают слезы,
снежной королевы, заиндевевших облачных ресниц. И в небе, зачарованном изыбкой, жасмина льдом, касающимся век, почудится мне Божья улыбка, лучистая и чистая, как снег. И сейчас я хочу пригласить свою маму. Да, мы вместе будем исполнять песню «Облако». Как маму зовут-то, Мария? Ой, да, мама Светлана. Мама Светлая. Значит, чудо невидимо рядом прошло, лишь оставив следы от своих башмачков на малиновых спинках жучков. Снегирин. Высоко на древе, как на падальке, грудками, как пламенем горят, словно две клубничных спелых ягодки, два пушистых, бойких снегиря. Перышки топорщат и чирикают, поспешащие солнечной весне. Светочки на ветку резво прыгают, крылья легче ветра на спине. Милые, нарядные вы пташечки, услаждение и отрады глаз. Яркие червонные рубашечки, как на праздник сотканы для вас. В солнышко лучах, купаясь сладостно, песни незатейливо звеня, вы сегодня одарили радостью, как букетом пламенным меня. Теперь песня «Счастье». Радостно жить на земле и учиться.
хочу, чтобы песня звучала, сердца наполняя нежной лаской. Мысли отпусти, коснись рукою звезд, всех людей прости, построй волшебный. Программа сделаем Санкт-Петербургские отражения. В этом городе вы, в этом городе я, в этом городе каждый находит себя, где Нева и мосты, купола и кресты, в этом городе ангелы с нами на ты, в этом городе замки из белых ночей. Я когда-то ничья, ты тогда же ничей. Повстречались, любимое время не дня, в этом городе ночи у Марса огня. В Петербурге однажды нашлись я и ты, и мы вместе так любим Неву и мосты. В этом городе мы, и поэтому я отражение света в глазах у тебя. На самом деле эта петербургская программа, она должна была состояться на книжных аллеях еще, и Оксана блестяще ее провела, а я проспал и не прошел. Я прочитала за двоих. Сейчас она в нормальном виде будет, да? Может быть, Оксана читала и лучше, кстати говоря. Я даже думаю, что она точно читала лучше. Но в этот раз я не проспал, поэтому... Мы наконец-то все вместе вдвоем, да. Потому что на книжных аллеях, на самом деле, прошло все чудесно, но нагрузка на меня была двойная. То есть я полностью всю программу, вот эту часть первую и вторую часть, полностью за двоих сама. Но мы успели, зрители вроде бы были довольны, так что теперь мы все вместе. Так что решили в этом новом, ну, в этом году еще успеть. Сколько не бейся в нервных своих исканиях, все к одному исходу за разом раз. Чай на столе, солнце на дне стакана, ветер в окно, вольфрамовая искра. Кошки ночами видят цветные сказки, гордой мохнатой стаей штурмуют ввысь. Выйдешь из дому, преданным взглядом хаски смотрят во след состарившиеся львы. Листья, очнувшись от летнего сна, летают, нехотя греют руку худой карман. Город бледнеет, мост поджимает сваи, звездная мучка сыплется на дома. У меня есть стихотворение, которое посвящено Спасу Насиной. Я его сейчас читать не буду, потому что оно немножко из другой программы, но я прочитаю две строчки, которые прикликаются со следующим Димином стихотворением. Он взял эти строчки из стихотворения Спасу Насиной, но эти, соответственно, стихотворение пришло вот из этих строчек. Наш Питер — город-дом. Волшебный, твой и мой, он словно чай в стаканах фонарей сенной. Дима написал ответ, но он что-то не обидное, да? Мы пили чай в стаканах фонарей. Позволю красть стакан для этой фразы. И дедушка, похож на дикобраза, играл на саксофоне. И горел коньяк в его груди. И ничего на небе не горело окаянно. Зато в моей груди сияла рама для нового куплета твоего. И что с того, что тексты лишь слова, когда слова совсем не только тексты. И ветер так подул, что стало тесно в груди и успокоилось едва. В Павловском парке прогулка ведет во дворец, как под венец, где нас сказка вдвоем ожидает. Наш стук сердец, вот начало, пусть боли конец. В строках друг друга любви отражение витает. А во дворце Амур острый стрелу заточил, чтобы попасть с каждой точки и страстное сердце в наши глаза с
словно космос влюбленных светил. Пульс переходит в поэзию лучшее скерцо. Я обещаю, что будет все лучше, чем жизнь, лучше, чем омут русалочий, омут бездонный. За мою левую руку крылом ты держись, ангел ты мой, буду вечно твоей Мадонной. Стихотворение про Павловский парк я написал после того, как экскурсия потеряла нас, бросила там, забыла и уехала с нашими вещами на автобусе. Это было очень хорошо, потому что вещи были тяжелые. Потом мы вернули, да, погуляли, и мы прекрасные уже сами заблудились потом в этом самом парке. Не мусор сам, но было дело, это старенький стишок. Горбатый мостик, сонная река, хорошая примета возвращаться. Мы живы, лишь когда встречаем счастье. Тропинка замечательно узка. Заросший парк, зеленый дикий зверь, прилегший с краю суетного мира. Он также спал в присутствии Парфиры, болел войной, оправился теперь. Мне снилось, мы сидели у реки. Хорошая традиция теряться. Но чтоб вдвоем и чтоб едва за 20 обоим. Для касания руки достаточно и узости тропы. Потом во сне за сотни километров, какие ж это сказочные ветры мне приносили след ее стопы. Сбылось, и в отраженных небесах я слушаю стихи ее про Бога. Вдали мне нужно было очень много, весну и ветер в длинных волосах. У этого стихотворения «Любовь летит по городу» есть предыстория. Это стихотворение сейчас уже стало песней. Я являюсь арт-директором коллектива «Романсы господина Н». Соответственно, вот человек, главный солист вот этого коллектива, написал песню на мои стихи. Сейчас я прочитаю ее стихотворный вариант, но мы выпустили диск, называется «Дворы колодцы». Если кого заинтересовало, можете после выступления посмотреть. Вот. И эта песня как раз стала его такой звездочкой. Вот. А я прочитаю стихотворный вариант сейчас. Любовь летит по городу. Дворами потаенными, просторными проспектами любовь летит по городу, перегонки с рассветами. Волшебная, чудесная, земная, неземная, и в ней мы называемся родной, мой родная. Глазами и улыбками по сути к магистралям, к воздушным замкам движемся, где мир наш идеаль. Я Невским окрыленная, с дыханием твоим, мы вместе воплощаемся, с любовью мы творим. Став чувствами и книгами, картинами, стихами, мелодиями, танцами, раскрасим счастье сами. Мы вечности встречаемся, сердцами мы поем. Что может быть волшебнее? Санкт-Петербург вдвоем. Здесь время, длящееся вверх, каштанов свечи удлиняет. Пространством сердце наполняет давно недрагоценный век. Под натиском гранитных тел с небес чулок ажурный сорван. Мы кружим в вальсе на Дворцовой, забыв на время о зонте. Из дальних, из вторых кулис взирают старики и склепы. Нам кажется таким нелепым их время, длящееся вниз. Следующее стихотворение «Счастье» и эпиграф, соответственно, из Димы Бобалева. Мы кружим вальсе на Дворцовой, забыв на время о зонте. Какое счастье не любить двоих, им на дуэлях тайно не стреляться, их очень не искать в глазах своих, парадных до темна не целоваться, но вспомнить вальс и весь тот самый бал, что до сих пор нас кружит на Дворцовой. Меня ты в прошлой жизни верно знал, мой пальчик Петербургом окольцован. Какое счастье, и спокойно так, все надо, никого не надо больше. Волшебница, если рядом маг, и лед на сердце с каждым мигом тоньше. Однажды я попробовал написать стихотворение, в котором бы все рифмы были глагольные, максимально простые, существительное с существительным, чтобы рифмовалось. Оказалось, это сложнее, чем писать нормальные тексты. Но вот я стоял возле летнего сада, смотрел на запертую решетку, куда меня не пускали.
И вот это вот сделал. Болтает чайка поплавки, прохладный день сырым дыханием. Туда, где веток колыхание роняет воду на штыки, поедем вдоль литых оград. Мне душны пыльные громады и бивни улиц колоннады. Весенний, сонный, летний сад, устав от мутной глубины, позеленевшими стволами, змеится к небу с облаками, чтоб зачерпнуть голубизны. Среди искусственных людей судьба обманчиво длиннее. Стоит поэт в тени аллеи, один живой среди камней. И рвутся капли в глубину, в себе весь мир перевернув. Вот, как вы уже заметили, многие наши стихи с Димой перекликаются. Мы специально строили так программу, чтобы Павловский парк, вот сейчас будет летний сад и летний сад. Некоторые перекликаются просто по смыслу между собой. Соответственно, мое стихотворение «Летний сад» с эпиграфом из Анны Ахматовой. «Я к розам хочу в тот единственный сад. Я снова приду в мой таинственный сад. На сердце когда ни оков, ни оград. Я статуя больше, живая с тобой. Всю грусть петербургской смываю водой. Здесь розы, как чувства мои, расцвели. Мой город с любовью красив и велик. Аллейно станцую я вальс. Во дворце не больно в поэзии терновом венце. Пусть сердце любовью болит и горит. Источник навеки стихами раскрыт». Как бьется в паутине тонкий лист, как пух скользит подошвами примятый. Живые духи смерзшейся земли тревожат воздух сыростью и мятой. Искрится пряжа, сохнет на ветру. Большой проспект и Невский в ней увязли. И я, как будто точно, не умру. Вишу иконкой в путанице пазла. А это Димино стихотворение для разнообразия прочитаю я. Однажды будет серый тусклый день. Под занавес веселья и открытий швырнут платаны, будто нечем крыть им листвы ненужной скомканную сень. По набережной тихо прошуршит старик с гармошкой, оставляя ветру дожеванный огарок сигареты и лавочки бессмысленную ширь. И будет твой остывший чай разбит, и лужица потянется к балкону, откуда вдруг пойдет твоя Мадонна, и ты ее не сможешь полюбить. Симметрично стихотворение Оксаны. В квартире блока у его балкона стою, смотрю, а на мосту Мадонна, скорее незнакомкий образ, дама. Русалка вздохов. Мост из фимиама. Я скажу, да, маленький комментарий. Стихотворение называется «Мост вздохов». Недавно мы с Димой поучаствовали в фестивале «Улица Блока». Мы действительно прошли вот по этим всем блоковским местам, подгадывали фотографии, портреты поэтов, угадали, кто там кто. В общем, читали стихотворение Блока. В общем, очень поэтичное мероприятие было. Ну вот родилось такое стихотворение, связанное с знаменитым «Мостом вздохов». И теперь, значит, мой ответ. Петербург мой вздох. Как половинки, и не я, Парим, где Петербург, мост вздохов. Но в красоте, куда ни глянь, мир в чудо, миллиарды вдохов. Век золотой, век в серебро. Я незнакомкой синеокой, твоею музой с пером. Порхаю улицу блока, попают портреты, узнаю. По книгам о судьбе гадаю. Мы волшебство, когда твое? Мы волшебство всегда, родная. Ухо. Размышления. Как весь мир замирает, лишь солнце над лесом встает, и былые тревоги уносятся, как привидения. Словно новая эра в течение времен настает.
открывая потоки прозрения и вдохновения. Оглянись, человек, сколько видишь вокруг ты беды, столько в сердце твоем отражается тенью кривой. Только мир справедлив, и без тверди не будет воды, чтобы мы любовались закатом при шуме прибоя. И у каждого в мире своя отведенная роль, что душа, собираясь на землю, играть выбирает, проживая страдания или счастье, любовь или боль, мудрость жизни на опыте в мае она постигает. Пусть же путь будет пройден под светом великой звезды, чтобы быть самому светоносным и сердцем горящим, а пока золотое кудрое солнце осветит мечты, позволяя согласие с вечностью жить настоящим. Прекрасно. Песенка называется «Осветим». Босиком по душистой траве ветер ушел золотым цветком, солнышко в небесах и на крыльях мечты розовым облаком вихрем огненный с высоты светлым ангелом ярким факелом землю ты освети, освети. Белый свет застилает глаза, птичий полет, небывалый рассвет бриллиантами роз прольет, и на крыльях мечты розовым облаком вихрем огненным с высоты светлым ангелом ярким факелом землю ты освети, освети ясным соколом. Молчаливого заката, как много радости,
простом обычном дне. Чтобы быть счастливыми, не нужно слишком много. Любить наш славный мир еще сильнее и верить в чудеса, добро и Бога. Следующая песенка «Звездочка». А на небе звездочка зажглась. Это значит, сон не спослан Богом, и в тюльпане фея родилась. Встречи с голубым единорогом, ты гори, звезда моя, гори для всей земли. Чтобы люди землю полюбить могли, чтобы в каждом сердце на земле засияла звездочка светлей, самый лучезарный цветок сестры твоей. Петереки, рощи и моря, и поцелуют детям глазки. Завтра утром новая заря нас разбудит в дивной светлой сказке. В ней цветут прекрасные сады, в чистом роднике вода струится. И в согласии искренней мечты каждый к свету истины стремится. Ты гори, звезда моя, гори для всей земли, чтобы люди землю полюбить могли. Сердце на земле засияла звездочка светлее, самый лучезарный цветок сестры твоей. Ваши тексты останутся, продолжая потомкам светить, как звезда. Ваши строки протянутся полуночными бликами по проводам, тонким отблеском капая на лицо дорогое в преддверии разлук, серебристыми лапами обвивая кольцо тонких губ, тонких рук, возвратятся закатами. Посмотри, там луна, а еще не зашло. Меж руками разъятыми внешний мир проливается, будто стекло. Заискрятся в глазах ее. Мир тогда лишь узнает, что могут глаза, а желание внезапное загадает падением звезды привязав. Космос и звезды. Смотришь на звезды, и я в души людские смотрю. Вижу с любовью зарю, в ней красоту бытия. Ты на секунду в мечтах, чувством в лицо посмотри. Космос увидишь в глазах, звездное небо внутри. Однажды мы сидели на лавочке в компании, и к нам подошел пьяный человек и спросил, нет ли у нас сигареты. А у нас не было, мы не курили, и мальчик с нами сидел, Лева. Он сказал: «Откуда мы у нас сигареты? Мы пахнем цветами». Я украл строчку у него. Мне ж такую не придумать. Тихой речи внимали жерди, фонари с глазастыми ртами. Он сказал, что у нас нет смерти. Он сказал, что мы пахнем цветами. Догорали огни мать-мачех, осыпалась из пальцев булка. Мы незыблемо шли, тем паче, по бессмертному переулку. Я вошел в лютеранский собор, стрельчатые окна, рельефные витражи, огнегривые львы, исполненные очей, валы и щиты, и стрелы,
тайны и трепета в предвкушении. Я поднимался по гулким ступеням все выше, в обитель летучих мышей. На втором этаже репетировал Виа. Славим твое имя, славим твое имя. Их инструменты сверкали, горели глаза, и Бог их услышал. Но в этот момент сфальшивила нота. В коридоре я надел шапку, потому что на улице пошел снег. Дима, да, сейчас прочитал Верлибр, до этого читал в начале программы «Белый стих», а я прочитаю классическое стихотворение, но на ту же тематику в католическом храме. Я думаю, многие из вас заметили, что у Петербурга есть перекличка с Амстердамом, поэтому в нашей петербургской программе есть Амстердам, как тоже такой город на воде. В католическом храме, подобно католической Мадонне, я в храме замерла. Витражный воздух и святые в сонме, Иисуса лик. И ангела крыла. Душа органа музыкой пропета, звучат глаза в глаза слова молитв. Твоим любимым буду чудом, светом, святынью среди душевных битв. Сияние песнопений стало свечным. Любовью оживаю сердце дамы. Мы с верой, быстротечная, но вечно. Твоя под звездным небом Амстердам. Следующее стихотворение не следовало бы читать, потому что оно про 2019 год, а сейчас уже почти 21-й. Но вот здесь оно написано, что я должен прочитать. Да, потому что оно прекрасно, оно очень сильно. Я прочитаю. Вот я стою в моем 19-м. Мокрые улицы, полуслова. Всех одиноких счастливую нацию гордо венчает моя голова. Мирно пасутся над темными водами пятна и грани гранитных коров. Лишь для меня под чернильными сводами город бросает свое серебро. В пропасти улицы шаг неуклонен мой. Брат 19-й, чувствуешь ли? Вон я сигналю руками суконными, и отплывают дома, корабли. Это очень стоило, да? Вы говорите, что это 19 век. Зачем говорить 19-й год? А, кстати, хорошая идея. Можно каждый год прибавлять. То есть 20-й, 21-й и так далее. Это будет звучать. Нет, на самом деле я дополню. Всех опять приглашаю на премьеру будущих, где читает у памятника Александра Сергеевича Пушкина. Вот, читает Дмитрий Гоболев, как раз, и там вообще 19 век, он прямо с Пушкиным разговаривает. В фильме, да, поэт, да, девушка и поэт. Да. Вот это у нас ты тоже. Ты там прямо разговариваешь, да, говорит, перекличка с Александром Сергеевичем. Много интерпретаций, так что все нормально. Да, 19 век, это какие-то чудесные. Вот. Ну а сейчас, раз мы вспомнили Александра Сергеевича Пушкина, мы еще вспомним еще одного чудесного русского поэта. Я думаю, вы уже догадались, что это Сергей Есенин. В этом году, я думаю, многие знают, 125-летие со дня рождения. Было 3 октября, я читала его памятником, мы читали ему посвященные стихи на книжных аллеях в этом году. В общем, у меня есть такое стихотворение «Синь есенинской России». Вот я сделала перекличку между тем временем и нашим временем. Там синие розы, а у нас синие розы. Вот такое вот оригинальное получилось. В одном такое сердечное. Страна моя любимая, Россия. В ней каждый город, летний и весенний, ее природа травушка, роз синяя. Смотрю, со мной смотрит и Есенин. Но как уеду, если все родное? Здесь Русь, мое исконное, святое. Любуюсь, мне никак не наглядеться. Люблю, и оживает мое сердце. Поет, как музыкальная шкатулка. Россия, без тебя мне пусто, гулко. Люблю здесь все, и Невские переулки, все-все души, волшебные прогулки. Моя страна любимая, Россия, не страшен холод зимний и осенний. Век 21-й, и смотрю в роз синья, а в сердце Русь, Россия и Есенин. Ни один поэтический вечер, я думаю, не обходится без стихотворения про осень. Вот этот пробел я сейчас закрою. Она скучна, что о весне писать? Другое дело, осени загадка. В сухой траве сухая стрекоза,
устала, подчинив себя упадку. И не весной нам хочется присесть и слушать между звездами и чаем, как ветка яблоки качая, расточая на ледяную кровельную жесть, детей к дождям холодным приучая, какие повторятся ли, Бог весть. Продолжая осеннюю линию, о дожди, но как можно короче. Дождь идет, Петербург не щадя. Дождь во веки веков, дни и ночи, даже бабочки цвета дождя. Где я только себя не искала, исчезала, тебя не найдя. Отражаемся в глади канала, вместе бабочки цвета дождя. Сейчас будет последнее стихотворение. Ну как последнее? Еще целая машина будет, третья часть, так что еще все продолжается. Мы надеемся, это не последнее. Как часто говорят, крайние. Еще будут. Да, да, да. Лицо горит в ночном окне, сквозят стихи через рубашку. Шов расползается в обтяжку, как рама звездной вышине. Как мне кровать, так я стихам. Змеится шов температурный. Ночной клошар пытает урну, что экспонат из диорам, зажатый окнами со всех сторон путей и направлений. Наружу, в сторону вселенной, взлетает бабочка в росе. Прекрасно. Да, ну как мы сказали, не последнее. В воскресенье. Так страшно быть счастливой. Странно, как строчка из стиха. Твоей новой безымянной, единственной лишь. Ха, что вместе могут два поэта? Слова летят в эфир, где поцелуи по сюжету и воскресает мир. Спасибо, надеюсь, мы сможем вам подарить радость, а радость продолжает дарить Мария Корнева. Вплетаю в косу сеть.
теперь новогодний. Волшебное время, имбирно-коричневые ветры. Огни загорелись в домах и, наверное, в сердцах. И с шишками из закромов достается варенье, и алого цвета бумага шуршит на руках. И время растает надежды, любовь и доверие. В шкатулочке счастья рождественский дух красоты. И знаешь, пусть даже снежинка в ладонях растает, я искренне верю, что сбудутся наши мечты. Новогодняя снежинка. Что, хорошо слышно меня, да? Давайте все-таки с микрофоном. Да. Я с ним сроднилась. Это тоже хорошо, да. Новогодняя снежинка. Новый год шагает по планете с маленькой снежинкой в руке. Там, где он пройдет, смеются дети, и каток застынет на реке. Та снежинка чудная, не тает, исполняет добрые мечты. Кто о счастье всей душой мечтает, свет ее поймает с высоты. Свет омоет душу теплой лаской и разгладит сердце лепестки. И тогда оно поверит в сказку, и на елке вспыхнут огоньки. Будут и улыбки, и смешинки разлетаться искрами костра. От сияния маленькой снежинки новогодняя вестница добра. Отворите вечером окошко, пылко помечтав о волшебстве, и ловите в мягкие ладошки маленькой снежинки нежный свет. И своими светлыми руками сотворите добрые дела, чтобы наполнялась чудесами вся планета наша и цвела. И в сердцах людей растают льдинки, и все песни станут веселей. Помогите маленькой снежинке сделать мир прекрасней и светлее. В заключение мне хотелось бы спеть песню ангелов. В один момент в моей жизни мне пришла свыше информация о том, что есть такие особенные ангелы, которые льют на землю поток своих животворящих песен. И они таким образом повышают вибрации земли, наполняют пространство земли и сердца людей светом. Я подумала, какие могли бы быть слова у этой песни, и родилась песня ангелов. Yeah.
еще прочитайте, что ли. Глоток чистой воды. Да, мы прочитайте еще. Давайте, вот и думаю. А повторите что-нибудь. Нет, сейчас подумаю. Вообще, в этом месте мы должны говорить такие слова, что мы поздравляем вас с Новым годом и все прочее. Я бы хотел сказать главное, что вот этот год, от него же еще целая неделя осталась, и более того, 21-й год, год следующего десятилетия, то есть у нас осталась неделя этого десятилетия, и все, что мы сделаем в эту неделю, оно же будет туда относиться, это же интересно, и мне кажется, надо успеть побольше всего, чтобы она не пропала даром. Ну, а стишок прочитаю. Это написано на Гражданской улице в Кронштадте. Как жаль, что мне не нужно в этот дом. Я стал бы там недюжинным поэтом. И улица была бы мной воспета, гражданская, но тихая при том. Как жаль, что мне ступенек не топтать, зачеркнутым не быть щелястой рамой. Высокой, изрисованной парадной, не думать, не курить, не целовать. Как жаль, что мне не нужно в этот век, пока еще не выветрилась краска, и выше дом, и серая замазка, и пятнышко чернил на рукаве. Как хорошо, что ей не нужен я. Как горько, что вчера был очень нужен. Я ухожу, никем не обнаружен, убит из водосточного ружья. Прекрасно. Я тогда тоже прочитаю еще одно стихотворение. У меня много... Ну, конечно, у меня тоже есть глубокие, грустные стихи, но я все-таки решила сегодня читать именно волшебное. Я вот завершу, наверное, одним из новых волшебных стихов про Петербург. Таким легким-легким. На сцене мы. Любимый Петербург играет нам симфонию из зала. Идеалисты вместе. Как-то вдруг у нас любовь, она шутяль сказала. Ей вторили и волны, а гранит, вновь повторявшие слова влюбленно. Мой милый с сердцем словно говорит, здесь ночи лунные, звездные и несонные. Растральные флейты искренне звучат, играет Петропавловка, как скрипка. Волшебно кошка с косиком урчат, в моих глазах сияет свет, улыбка. Наш Петербург раскинулся у ног, блестяще, коррельонно, диорамно, и смотрит свыше милосердный Бог на ангелов у города экран. Я прочитаю еще одно новогоднее, последок, последнее своем в этом году. Под Рождество мой Петербург зацвел гирляндами и елями у веток, метро, кафе наряднейших расцветок, деликатесами на новогодний стол. И ярмарки с глинтвейновым теплом, и музыка, звучащая повсюду, так волшебство стучится в каждый дом, и сердце открывает двери чуду. В снежинках, мандаринах и свечах, рисующие желания и планы, прекрасный праздник, и в его очах любви всепобеждающее пламя. Благодарю святые небеса за то, что, несмотря на испытания, по-прежнему лучатся чудеса, по-прежнему сбывается желание. Еще, да, хотелось бы сказать, если вам понравилось мое творчество, у меня есть книжечка замечательная, у меня в этом году вышел первый поэтический сборник, с душой, с большой любовью сделан, здесь есть потрясающие иллюстрации. Если... Волшебная книжка, действительно, да, освещающая. Благодарю, да. Так что, если что, можно подходить и приобретать. Вот, у меня, соответственно, есть диск романсов, книжка готовится, я надеюсь, дай бог, в новом 2021 году она будет. У Димы тоже есть книга, есть с собой, просто он сейчас на сцене без нее, но она мысленно с ним. Вот, так что кого-то интересует, подходите. Мы вас поздравляем с наступающим Новым годом и желаем вам сердечно всего самого доброго, светлого, волшебного, чтобы Новый год был, ну, намного лучше этого года, и чтобы все было, как вот вы загадываете, как вы желаете. Спасибо, что пришли. С наступающим Новым годом вас. Если кто-то что-то хочет сказать, спеть, танцевать, то вообще время есть. Здесь много поэтов. У нас, слава богу, да, зрители творческие, поэтому если кто-то прочитает стихотворение, либо что-то споет, то есть у нас еще есть минут 15, можно вполне спеть. Конечно. Что 15-й, не 15-й. Нет, ну побольше. Нет, ну мы еще пофотографируемся, пообщаемся, я имею в виду, что само выступление.
Так что подумайте, если кто-то что-то хочет, давайте пару минут, и можно продолжить. Уйдем в небритые леса, где можно эхо звать, где синеглазая лиса умеет колдовать, где в облакастых кронах лип сомлевшие жары звенят лесные короли, смешные комары. Уйдем и речку уведем с собою за восход, где в море моховом найдем брусничный пароход, и пусть костер заговорит ольховым языком, мы будем по лугам зари носиться босиком, пойдем малиновую Русь у леших отбирать. Вот только отпрошусь у мамы погулять. Попробую вспомнить. Ну это подвиг, что такое состояние. Вчерашнее солнце откинуло вечер из рук, и сумрак скучающий вытянул в комнате тело. Из сада, хлопком принеся мимолетный испуг, синица в окошко квартиры моей залетела. Ей хочется вырваться, машет бедняга крылом, но входа открытого в плоскости рам не находит. Растерянно вьется прозрачно-хрустальным углом и бьется в стекло, извергая обрывки мелодий. Красавица райских садов, путь на волю тернист, на старых июньских часах уже скоро 12. Давай подсажу, но зачем же ты катишься вниз? А если захочешь, то можешь, конечно, остаться. Оно ведь понятно, что здесь не исчезнувший рай, и грязь на стене, и потрескались древние плиты. Лететь оставаться, уж лучше сама выбирай, а окна мои навсегда теперь будут открыты. Лети за поля, где разбросана морось кругом, родные сестренки заждались тебя в теплом гае, сажая ее на ладонь, а в руке никого, лишь только бессмысленно ветер в окно задувает. Из дней уходящих на сердце рождается вал, сбирается в памяти куча событий тревожных. Не кстати припомнил, что вроде вчера умирал, сегодня опять, но это уже невозможно. Дни, ночи смешались, да, собственно, наплевать. Играется серую гривой маркизова лужа, а память зачем-то листает пустую тетрадь, безлунный рисунок лиловой обложкой утюжа. В огнях фонарей вся поляна под домом бела. Придется в тетради писать эти сказки и были. Мне кажется, птица забытой мечтою была, а я в темноте наблюдал ее тонкие крылья. Спасибо. Я поняла, что у меня нет зимних стихов, но зато у меня есть осенние. Не забуду, буду проклятывать. В чашке города стынет душистый осенний чай. На асфальте чинки листвы оседают гуще. По окраинам где-то ритмично бренчит трамвай, растворяя кристаллики блеклые дел насущных. Ежедневно по капельке пьешь золотистый сплит. Цветовая палитра приятна для глаз, однако после сладости лета напиток слегка горчит, на поверхности губ оставляя печали слякоть. Миллиметры осадков добавит, смягчая вкус, неулыбчивый и чересчур прихотливый бармен. Ты как будто в кафе под названием «Планета Плюс». Очень странным порой, но отнюдь не лишенным шарм. Нет ни стоек, ни стульев, окно затянуло хмарь. Посетителей тьма, но не густо в меню буфета. Только города чашка, в которой остыл янтарь листопадного чая с горчинками после лета. Лебедь белая, лебедь статная, ты плыви, милая, на землю ратную. Широко взмахни крылами вольными, далеко лети в поля раздольные, освети чертог зверя лютого, укажи путь красной девице, серебром покрой светловикую, защити зарю ясно оку. Прекрасно. Солнышко радует, лучики дарит. Стало быть, лето.
полном разгаре. Стало быть, можно достать из кладовки легкое платье, чудо-кроссовки, и в упоительном этом наряде в лес убежать приключения ради. Там, где ручей огибает опушку, встретить кота и косую избушку, в этой избушке седую старушку, ту, что умеет читать облака. И под волшебным ее руководством зелье сварить из пчелиного воска, капелек смеха и птиц отголоска, рос лепестками посыпать слегка. И закатать разноцветные банки, чтобы зимою испить после банки с чаем из мяты в прикуску с галетой ложечку этого славного лета. Наверное, я прочитаю. Вообще, мы не собирались ни одного слова о коронавирусе, но у меня есть волшебное стихотворение, которое побеждает коронавирус. Вот, поэтому раз у нас уже как бы бис, можно сказать, то я все-таки прочитаю, но оно антикоронавирусное, я бы так сказала. Оно вошло в антологию, которую, может быть, знаете, Стефания Данилова издает, оно вошло в эту книжку «Поэты против коронавируса», значит, антикоронавирусная, значит, антология. «Любовь коронавирус победит. Я повторяю эту мантру снова. Вселенская волшебная основа с короной принимает странный вид. Опять мы в масках, обнажим сердца, мы все равны. Где можем оказаться, болеть ли, не болеть, в 60 или в 20, как будет воля вечности Творца. С искусством наши лики не личины, мы больше, чем политик, чертовщина и все мишени. За волной волна, но вместе, не один и не одна. Живыми всех, кто мог сейчас быть с нами, запомним навсегда корон стихами. И это не всего лишь текст страница. Здесь, в наших душах, их сердца и лица. Вот. Я надеюсь, что мы победим, это все, и там будет снова там. Дима. Да, да, Дмитрий. Не, про коронавирус. Дмитрий. Про лето, раз можно читать, так надо про лето. Летом-то лучше всякое разное. Резная зелень обжигала зрение, прозрачных волн сияла пустота. Я крабика поймал для развлечения, как вдруг новорожденная вода, рассеивая родинки по скалам, скользнула сентябрем по волосам, и на волнах запрыгали бокалы, и звонкие взлетели голоса. Под камнем пригорюнилась одежда, черным черна тропинка, не беги, а крабик незаметно скрылся между началом ливня и концом строки. Ольга Атаманова. Длиннопалый маленький совенок. Почему мне с тобой верится так мало в то, что мир устроен по уму? Это ты из космоса пришелец. Синий свет космических зрачков убеждает. Но какая ересь гнет земных законов и оков от моей любви к простому принцу, что темноволосый длиннопал. Ты пришла сюда воды напиться за лесной зеленый перевал. Те края, где безмятежно светит рыжий сполох плазменной руды. Трудно жить отцу на белом свете, проще в мире огненной воды. А с тобой как будто незнакомы, или знакомы много тысяч лет. Этот мир увидеть по-другому, ты меня научишь или нет. Здесь играют ласковые кони, здесь цветы цветут на зло ветрам. Эту тишину воды в затоне птицы будет песни по утрам. Это мой из космоса пришелец. Синий свет космических зрачков убеждает. Но какая ересь гнет земных законов и оков. Черных дыр, пустоты, распады проплыла, оставив за спиной странный мир, где мы тебе так рады. Значит, нет ошибки никакой. С наступающим вас! Хорошего вечера! Не признаются. Так, ну что, все, он пожалуйста. А Виктор отошел. Ушел, да? Ну, после чего он с нами, он выставил. Молодцы все, молодцы. Молодцы.
радость, главное. Да, спасибо. Спасибо. Да, спасибо. Она же прям. Оксана, молодец. Всякого такого.